закінчиться карантин, а він має колись закінчитись. Чи повернеться світ в той самий ритм? Тому що ви навіть помітили, що не потрібно летіти десь у Відень, писати інтерв'ю в Стамбулі, з Паніним ви писали. Можна сісти по скайпу записати. Так само і величезні компанії, які витрачали шалені гроші на перельоти всім світом, до Сполучених Штатів, до Австралії. Зараз зрозуміли, чекайте, є скайп давно, є Zoom, є інші програми, де можна так само групою людей спілкуватися, не потрібно перельоти, ці шалені гроші. Вообще этот карантин и коронавирус сам по себе, они дали возможность остановиться и задуматься. Надо думать есть о чем, потому что оказалось, что мир очень хрупкий, и стоит кому-то кашлянуть в прямом смысле слова в Китае, как последствия этого кашля выплывают в Киеве. И еще становится понятно, что не нужно уповать на ядерное оружие, на какое-то сверхточное, сверхмощное оружие. А к чему это все, если можно занести какой-то коронавирус или что-то пострашнее коронавируса, и вымрет население? То есть оказалось, что можно нанести ущерб государствам и их экономикам, и человеческим ресурсам гораздо более дешевле и изощреннее. Мир другим, конечно же, будет, потому что за время карантина люди войдут в другой ритм и поймут, что есть другие ценности и есть пути достижения целей другие, и цели, собственно говоря, другие. Поэтому мне кажется, что мир кардинально изменится после карантина.